Вода будет продолжать ремонт. Стоп поставились на дороге. Вроде бы был сигнал, сейчас мы его проверим. Есть, но походу что-то маленькое. Возможно, не знаю. Даже не знаю. Видно, не глубоко лежит. Сейчас немного. Вот. Вроде бы вообще даже ближе сюда. Ух ты, ребята. Смотрите. И это 1 копейка. Сейчас посмотрим, какого она года. Поставлю. Как выглядит 5-летний. Смотрите. Кто глазастый там может увидеть легко. Вроде бы 1953. Да. Аккуратненько. Вот водичку забыли, так бы сейчас почистили. Почистил. Ну, нормально. Ну что, идем дальше.